Напомню, что каждый зритель нашей программы может прислать свой вопрос на электронный адрес, он указан на экране. И сегодня на вопросы гостей в студии отвечает Дмитрий Михайлович Чеснов. Доктор, вы готовы? Да, конечно. Жду первый вопрос. При каких заболеваниях у детей увеличиваются лимфоузлы? Дело в том, что лимфоидная ткань – это иммунитет, это огромная база. И чем младше ребенок, тем больше в иммунном ответе задействована именно лимфатическая система. Поэтому у детей очень много лимфоузлов. Первое, так называемое кольцо Пирогова, это касается шеи, подчелюстной зоны, то есть входные ворота у нас и для дыхания, и для приема пищи. А вторая огромнейшая зона – это брыжейка кишечника. Вон там лимфоузлов и вообще лимфатической ткани, как государство в государстве. Любой агент, который поступил в организм, будь то вирус, бактерия, какие-то грибковые споры, это же и аллергены, обязательно будут обезврежены лимфоцитами, которые вырабатывают лимфоузлы. Чаще всего это реакция на инфекционный агент. Например, какой-то ринофарингит вирусный или будь то какой-то танзелит по типу ангины. Лимфоузлы ближайшие будут увеличиваться как именно реактивное состояние, то есть реакция на что-то, происходящее рядом. Все, наверное, сталкивались тоже. Зубик заболел, ой, что-то флюсик какой-то, и лимфоузел в подчелюстной области увеличился. Это нормальная защитная реакция. Поймите, что это не воспаление лимфоузлов, это увеличение лимфоузлов. А у детей вот это вот огромное государство в брюшной полости реагирует даже на банальный, казалось бы, вирусный насморк. Поэтому у детей младшего возраста, это до 6-7 лет, очень часто болят животы из-за того, что развивается мезоденит, увеличение лимфатических узлов, брыжейки. Они, увеличиваясь, раздражают брыжейку, где очень много болевых окончаний, и живот болит порой, что приходится обращаться к хирургам. Доктор, спасибо за этот ответ, и мы готовы выслушать следующий вопрос. Почему во время измерения артериального давления нельзя разговаривать? Как это может повлиять на изменение результата? Это простой вопрос. Во время измерения артериального давления должен быть полный покой. А когда мы будем разговаривать с доктором, это не будет должного покоя. И результат измерения может быть неточным. Что рекомендуется при измерении давления? Прежде всего, желательно 10-минутный покой. Посидеть спокойненько, да, в тишине, не общаться, никаких физических нагрузок. Далее, имеет значение положение руки. Она должна лежать свободно, угол должен быть 45 градусов, и желательно, чтобы была левая рука, потому что она ближе к сердцу. Манжета должна четко прилегать к плечу, соответственно, размера плеча. Далее, измерение желательно проводить в полной тишине 3-кратно и выбрать усредненный результат. Вот это будет правильно и адекватно. Вот почему нужен полный покой. У моего мужа есть проблема. Он храпит, ему 32 года, и у него есть лишний вес. При этом лишний вес вроде как влияет на храп. Да, надо худеть, но это долго. Подскажите, какие есть способы избавления от храпа? Пожалуйста. Дело в том, что храп – это звук. Звук возникает в результате вибрации. Вибрация чаще всего – это мягкое небо. Мягкое небо может быть действительно при некотором ожирении. Неврологические бывают некоторые значки. Тонус мягкого неба снижен, оно вибрирует. Могут быть лор-вопросы, вопросы носоглотки, когда там есть полипы, есть измененные раковины, они тоже могут препятствовать нормальному дыханию. Есть также еще ряд заболеваний, которые именно проявляются вот этим храпом. И ситуация, должен сказать, небезопасная, потому что одно дело звук, а другое дело это приступы ночного апноэ, когда на высоте храпа
идет задержка дыхания. Задержка дыхания – это гипоксия, то есть кислородное голодание. Это, в свою очередь, будет отражаться на центральной нервной системе. И это по нарастающей, и человек теряет нормальный образ жизни. У него болит голова, у него недосыпание. Так вот, существует ряд таких рекомендаций. Первое. Надо посоветоваться с лор-специалистом. Определить, все ли тут нормально по тонусу, по анатомии, по физиологии рота-носоглотки. Потому что лор может посоветовать определенные упражнения, капли, лекарства. Следующее. Я бы обратился к неврологу, потому что тонус мягкого неба может быть неврологическим значком. И здесь тоже могут прийти на помощь лекарственные препараты, какие-то физиопроцедуры, направленные на укрепление нарушенного тонуса. Ну и современные методы без похудания, связанные с хирургией, выполняют преимущественно лор-специалисты, и арсенал у них достаточно большой. От инъекционных блокад до хирургического уже лечения скальпелем. А есть лазерные методики, есть криотерапия. Поэтому важно, чтобы эту проблему вы не оставляли вместе с мужем. Успехов вам желаем и готовы выслушать еще один вопрос. Моему брату 5 лет, у него обострение атопического дерматита. Врач выписал ему гормональную мазь. Скажите, как ее использовать? Сколько надо наносить, чтобы не переборщить, и при этом, чтобы вылечить дерматит? Хороший вопрос от сестры. Какая забота о брате? Действительно, в современной медицине, особенно при обострении дерматита, используются гормональные мази. Они содержат глюкокортикоидные гормоны, которые обладают мощным противовоспалительным, противоаллергическим, противозудным, противоотечным действием. Уверяю, что сильнее их, пожалуй, нет препаратов. Поскольку форма выпуска – это мазевая, надо учесть, что быстро снимется зуд, вот эта вот краснота, эритема, дерматит, экзема бывает успокаивается, даже после нескольких нанесений. Надо учитывать то, что эти гормональные мази не всасываются. Они не могут попасть внутрь организма. Следовательно, оказать какой-то вредоносный общий эффект они просто не в состоянии. Кожа как бы не пропускает их внутрь. А эффект местный будет. Максимум, что может развиться, как бы местное привыкание. И лекарство перестает действовать. Поэтому есть правило, как нанесение. А нанесение – это только на место поражения и только вот на кончике пальца. Не надо втирать. Надо как бы размазать вот это лекарственное вещество и дать ему некоторое время как бы подсохнуть. Наносится, как правило, 2 раза в день. Для того, чтобы не развился вот этот вот синдром привыкания кожи к лекарству, не рекомендуется использовать больше 7 дней. Дальше, как правило, успокаивается кожа, успокаивается ребенок, зуда нет. Можно переходить на поддерживающие эмоленты. Это средства по уходу за атопической, подчеркиваю, кожей. И использовать гормональные мази только когда есть обострение. Например, искупали братца, вышел он из ванны, а у него красное пятно. Ну, помазали, пятно успокоилось. Зачем дальше использовать гормональные мази? И помните, что рядом с вами есть врач-педиатр. Он не просто врач, он еще советник в вашей семье. Создайте команду вокруг ребенка. Вы, сестра, мама, папа, врач, может, медсестра по уходу. Тогда вы достигнете успеха. Благодарим за вопрос и напоминаю, что сегодня на вопросы гостей студии отвечал доктор Дмитрий Михайлович Чеснов. Спасибо огромное. На здоровье.